Добрый день! Вас приветствует комиссионный магазин Карла Маркса 220. Называемся мы «Империя» и находимся мы в городе Магнитогорске. Сегодня у нас на продажу поступила вот такая вот микроволновая печь. Называется она Samsung. Мощность этого Samsung 850 Вт. Она достаточно простая в эксплуатации, и вы видите, как просто ей управлять. Одна кнопочка и 30 секунд полным ходом пошла работа. Вы видите сейчас, что тарелочка двигается, и разогрев идет равномерно, потому как она двигается по кругу. Ну и сейчас, пока она разогревает, мы с вами посмотрим ее со всех сторон. Вы видите, что она чистенькая, аккуратненькая. Нареканий по работе здесь никаких нет. Сейчас она закончит разогрев, и мы с вами посмотрим, что же там у нас внутри. Вы видите, что она закончила свою работу. И сейчас мы посмотрим. Здесь у меня, видите, порог идет. Ну, а что же здесь у нас внутри? А внутри у нас чистота и порядок. Все очень даже замечательно. Ну и по внешнему виду, здесь она вспотела, это капельки. А по внешнему виду она хороша собой. Если вас интересует этот товар, то мы ждем вас за покупками на Карла Маркса 220. Всем удачного дня, хорошего настроения, здоровья и офигенной прибыли. Всем пока-пока.